Национальный центр «Россия» — это общественное пространство, в задачи которого входит укрепление национальной идентичности, формирование чувства гордости за страну и развитие профессиональных навыков детей и молодежи. Этот масштабный проект создан указом президента Владимира Путина 1 июля 2024 года для сохранения наследия международной выставки форума «Россия» и демонстрации достижений страны на постоянной основе. Национальный центр «Россия» — это территория 28 тысяч квадратных метров. Гастрономические ряды. Выставочное пространство площадью более 6 тысяч квадратных метров. Конгресс-зал на 600 человек. Универсальный зал на 1600 человек. Деловая зона. И даже универмаг площадью 150 квадратных метров с лучшими российскими товарами. Здесь проходят культурные, образовательные, деловые и другие общественно значимые мероприятия. Национальный центр «Россия» — это место пользы, место гордости и место сил для всех жителей нашей страны. Дворцовый мост, Санкт-Петербург. Архитекторы Андрей Пшеницкий, Роберт Фридрих Мельцер. Шуховская башня, Москва. Архитектор Владимир Шухов. Здание Центрального телеграфа, Москва. Архитектор Иван Рерберг. Космодром Восточный, Циолковский. Архитектор Андрей Айрапетов. Россия инженерная. Дамы и господа, приветствуем вас на лекции «Россия инженерная». Это 6-е мероприятие из цикла просветительских лекций о российской архитектуре. Приглашаем модератора лекции Елизавета Лихачева, искусствовед, историк архитектуры. Гость сегодняшней лекции Николай Васильев, доцент Московского государственного строительного университета, профессор Московского государственного академического художественного института имени Сурикова, советник Российской академии архитектуры и строительных наук. Здравствуйте, дорогие друзья. Всем добрый вечер. Добрый вечер всем. Странные люди, которые предпочитают пятницу такую прекрасную летнюю провести на лекции, сидя на берегу одного из самых красивых рек страны. Ну ладно. Значит, я рада вас сегодня приветствовать на очередной лекции нашего цикла, который проходит в рамках выставки «Рождение масштаба». Сегодня наша лекция будет посвящена инженерии, строительной инженерии, без которой, собственно, невозможна никакая архитектура. Значит, сейчас по бокам от меня будет QR-код, по которому вы сможете посмотреть предыдущие лекции, которых было уже 5 к этому моменту, и там из России спортивная, Россия образовательная, деловая, ну и так далее. И, конечно, я вас всех призываю сходить все-таки на выставку, в рамках которой эти циклы проходят. Этот цикл проходит, эти лекции проходят. Сегодня мы с вами будем говорить о строительной инженерии. На самом деле профессия относительно истории архитектуры новая, потому что если мы говорим о рождении архитектуры как искусство, это там Древняя Греция приблизительно. Вообще сама по себе архитектура каменная, деревянная, то есть та, которой требуется действительно серьезная инженерная составляющая, это там еще со времен Древнего Египта. Потому что, как вы понимаете, построить пирамиды без расчета невозможно, как и Карнак. Но, тем не менее, мы ничего не знаем об архитектурной инженерии Древнего Египта, вообще древности. А вот начиная с греков, мы уже понимаем, как это работает. Греки придумывают универсальную формулу, которая помимо пропорций дает и в том числе формулу строительства. Но все равно древняя профессия инженера строительного новая, потому что как отдельная профессия, отдельная от работы архитектора, она начинает оформляться только во второй половине XVIII века. До этого архитектор и шнец, и жнец на дуде и грец.
Он вставит свою подпись, всегда только он. Вот, например, Алексей Викторович Юсев, это был архитектор старой школы, потому что на всех его проектах стоит только его автограф. Конечно, у него были инженеры, которые ему помогали все это рассчитывать, но, тем не менее, Юсев всегда ставил подпись только свою. То же самое делал Микеланджело, Кристофер Рен и еще масса других людей. Тем не менее, почему происходит выделение профессии строительного инженера? Потому что меняется материал. Появляется металл, появляется железобетон, конструкции усложняются значительно, и в какой-то момент возникает необходимость в том, чтобы их отдельно проектировали в рамках некого общего эстетического замысла сооружения. И уже к концу XIX века профессия строительного инженера, вообще инженера, становится вполне самостоятельной. Уже к этому моменту существует и инженерное училище военное, которое находится в Санкт-Петербурге, находилось в инженерном замке, который был создан Алоизом Бетанкуром. К концу XIX века уже есть школа гражданских инженеров там же, в Петербурге. И значительная часть Петербурга, тех, кого мы сейчас называем архитекторов петербургского модерна, заканчивали именно ее. Кое-кто из московских архитекторов тоже заканчивал ее. Уже есть то, что впоследствии станет Бауманским институтом, а именно высшие технические курсы, сначала курсы, потом училище. Ну и так далее. То есть постепенно, вот к концу XIX века эта профессия выделяется. И вот мы сегодня с Николаем, одним из лучших специалистов по истории архитектуры, поговорим о том, как вообще это произошло, что есть ли какие-то новации, которые мы можем смело отнести к российским новациям или к русским изобретениям, и что у нас, как нам кажется, будет происходить с инженерной школой в будущем. Ну, поехали. Значит, начнем мы с одного из первых именно инженерных, очень сложных инженерных сооружений в России. Это большой каскад и фонтан «Самсон» в славном городе Петергофе, значит, построенный по заказу Петра Алексеевича Романова, более известного как Петр I. Значит, невероятная, очень сложная инженерная, до сих пор работающая система, которая позволяет спустить воду из верхних петерговских прудов в большой каскад и добиться высоты струи главной, значит, из Самсона. Сколько там? Метров 25. Я сейчас точно не помню. Это 20 с чем-то. Врать не буду, не помню. Там важно, наверное, даже не то, что вот абсолютные размеры, да, а то, что это была запроектирована целиком система. И в той местности, на мызе, где мы все должны бороться с водой, там верховодка, половодье, нагонная волна с моря, ну, кто знает Петербург, окрестности, да, наоборот, придумывают, как воду использовать для эстетизации всего. За 20 лет, Петр 20 лет шел к этой теме, в Великое посольство он посетил там не только верфи, поработал плотником, начал собирать кунсткамеру, познакомился с европейской живописью там, и многими другими вещами, античными коллекциями, например, в Амстердаме. Он попал в Версаль и в Марли. И в Версале и Марли его очень интересовало, на эту тему есть записи. Он целых 5 дней для усидчивости его характера, чьей неусидчивости, это большой экзотический, да, момент, потратил на то, чтобы изучить, как устроена система водонапора, подъема воды, водокачка и обеспечения напора для большого каскада. В Марли, собственно, пройдет 20 лет, он начнет строить Петергоф и захочет повторить то, что он видел под Парижем. Тут очень важно понимать, что в отличие от Версаля, где воды нет, и у Ленотра, и вообще инженеров французских 17 века была очень серьезная проблема, где эту воду брать. И у Людовика тоже была эта проблема. Он не мог взять и построить резиденцию в другом месте. У него вот был Версаль, и он только Версаль мог, старый охотничий замок своего отца, он мог перестроить свою загородную резиденцию. Петр на редкость удачно выбирает место под строительство. Потому что, если вы вспомните побережье, это, да, перед Петергофом Стрельна, потом Александрия, потом, собственно, Петергоф, а чуть дальше Орненбаум. Он берет именно то место, которое позволяет итальянским инженерам выстроить эти знаменитые гроты, которые, кстати, должны были быть взорваны во время Великой Отечественной войны, они были заминированы.
Да, это, на самом деле, конечно, удивительная история. И сохранения, а потом реставрации, где-то ремонта того, что не удалось сохранить во время войны. Что еще любопытно, это время начала 18 века, это барокко позднее, это триумф человека над природой. Весь этот сад, огромный его портер, террасы, балюстрады, вырванный рельеф и так далее, должны были показывать возможности человека, гения, да, человеческого разума и строительных там умений, в том числе мускульной силы, над природой. Сам город Петербург воплощает то же самое. Ну, в общем-то, это из серии противоестественной архитектуры. Для нас важно не это. Для нас важно то, что фактически большой каскад Петергофа и вообще фонтаны Петергофа в более широком смысле – это пример полноценного первого в России полноценного инженерного проекта, не связанного напрямую с архитектурой, а именно с дворцом. Это параллельно работающая система. Уже почти 15 лет в гроты Большого каскада водят экскурсии. Если вы поедете в Петергоф, я настоятельно рекомендую туда сходить, потому что это невероятно интересно и потрясающе красиво. Потому что, когда ты смотришь на трубы 18 века, это внушает, как говорят. Да? И, собственно говоря, с Большого фонтана Петергофа началось вот это постепенное шествие уже такой чисто инженерной составляющей, которая сначала была, конечно, заточена на искусство, на обслуживание, так сказать, эстетических представлений. Но уже довольно быстро появляются вот такие постройки, которые мы все с вами знаем. Это мы перескочили почти через 100 лет довольно резво. Это Московский манеж, который проектирует Осип Баве, потолок, точнее, перекрытие Московского манежа делает испанский инженер, попавший на службу русскому царю в результате наполеонских войн, Алоис Бетанкур. Один такой человек, обладающий невероятно красивой фамилией для русского уха, поэтому ферма Бетанкура – это что-то вроде… Никто не знает, что там за ферма такого и кто такой Бетанкур. Мне однажды на экскурсии в музей архитектуры, там много лет назад, подошел дяденька и говорит: слушайте, я все время слышу ферма Бетанкура, это где вообще эта ферма-то? И что там такого было-то на этой ферме? На самом деле задача… Мясная или молочная? Да, мясная или молочная. Значит, что такое манеж? Манеж был предназначен для конной выездки и зимних разводов караулов. То есть летом манеж использовался как место тренировок кавалерии, а зимой там реально разводили караулы, потому что в городе это было делать, учитывая русскую погоду, не всегда возможно. Значит, манеж проектирует итальянский архитектор Осип Баве, который работает в Москве и с именем которого связано восстановление Москвы после пожара. Он был не один, был еще, например, Доменико Жилярди, швейцарский архитектор. Баве, по сути, стал отцом московского ампира, как Росси стал отцом петербургского ампира. Значит, и главная задача манежа – это огромное пространство должно не иметь внутренних опор. И вот с этого момента мы с вами говорим о полноценном строительном. Вообще надо, я думаю, пару слов сказать о самом, кто такой Алоис Бетанкур. Да, Бетанкур – удивительный персонаж. Он родился на Канарских островах. В общем, жутком захолустье для Испании. Никаких пляжных курортов там не было, и больше там ничего не было. Там даже не было достаточно воды, чтобы заправляться там трансатлантическим парусником, галеоном. Но, тем не менее, они были испанскими. Вот он родился там, а учился инженерии уже не в Испании. Она переживала не лучшие времена в это время, а во Франции. Тогда передовой, естественно, технической державе, в смысле военной инженерии, конструкции, строительных, математики, но волей судеб оказывается при этом именно в России, где его представили сразу к огромному количеству дел, не всегда связанных напрямую с именно узким профилем инженерных конструкций, но это все еще та эпоха, когда инженер, да, больших талантов будет делать вообще все. То есть, если бы, условно говоря, Александр I хотел бы делать себе не Москву после пожара, а фонтан, он бы и фонтаны бы делал. То есть такой универсальный специалист широкого профиля, как бы сейчас сказали. Главная заслуга Бетанкура не только в том, что он построил прекрасный московский манеж, о фермах, о которых мы сейчас отдельно поговорим, а главная заслуга Бетанкура в том, что он создал, по сути, инженерное образование в России.
Это человек, который убедил царя в том, что нужна отдельная инженерная школа, которая будет заниматься вот этими скучными расчетами, математикой, сопроматом и вот всем тем, чем занимаются инженеры до сих пор. И большое им за это спасибо, потому что наш мир без инженера бы не существовал, как вы понимаете. Не это здание, в котором вообще ничего бы не было, если бы не было инженеров. А сложность фермы, вообще фермы, как тип перекрытия, известны с древности. Не то чтобы неожиданно там только Баве додумался, что надо не перекрыть большое пространство без внутренних опор. Фермы бывают разные, они есть античные. До нас они не дошли, но мы предполагаем, что они есть, поскольку мы видим остатки античной архитектуры. Но в пантеоне, в портике. В портике, да. Только в порт. Ну, это один пример, окей, принято. Про него и забыл почему-то. Еще есть античные рисунки на камнях, рельефы. Есть, да, у нас есть либо косвенные свидетельства, либо какие-то остатки рисунков и чертежей. Проблема состоит очень простая. Вот если вы вспомните там средневековую архитектуру, где фермы не используются практически, то вы увидите, что, например, залы гражданской архитектуры, цивильной так называемой, они все очень длинные и довольно узкие, потому что их ширина обуславливалась длиной бревна, которое кладется в качестве перекрытия. Как вы понимаете, оно конечно. И поэтому вот для того, чтобы сделать зал шире, уже необходима конструкция, которая называется ферма, которая имеет достаточно сложный расчет. Ну, даже более того, для арочных конструкций, которые мы знаем по готическим соборам или уже ренессансным, пролет в готическом соборе в 15 метров, в Шартре, например, даже меньше, там 13,7, это уже очень много. А дальше нужно лес колонн. Совершенно что верно. для зрелищного здания не годится, колонны загораживают. А если это выездка, надо понимать, что конец начала 19 века – это такая степень дисциплинированности лошадей, не говоря же про людей, что между ногами едущих должно было оставаться по 5 сантиметров. И должны поворачивать строем и так далее. Соответственно, колонна не вариант. Перевожу на русский. Да, пришлось обратиться к... Пришлось обратиться к Бетанкуру. Бетанкур рассчитывает фермы, сам он их не строит, их строят его ученики по его проектам, рисункам, потому что Бетанкур был слишком занят для того, чтобы ехать в Москву и лично наблюдать за строительством. И долгое время Манеж был самым большим зданием, построенным в России без перекрытий. Насколько долгое время, я вам скажу. Вплоть до Шухова, то есть почти 90 лет. Это довольно большой срок. И фермы Бетанкура были в прекрасном состоянии. Они были закрыты. Сейчас то, что мы называем фермами Бетанкура, ими не является, поскольку это не работающая сейчас конструкция, материал заменен, как вы знаете, наверное. История их утраты началась с того, что во время войны скурили махорку. Дело в том, что фермы были пересыпаны табаком. Табак предотвращал гниение, он забирал лишнюю влагу из воздуха. А помимо всего прочего, табак за счет своей довольно серьезной пахучести, он предотвращал жучков. Вся биология уходила. То есть пересыпание деревянных конструкций табаком – это была такая достаточно распространенная практика в 18-м, первой половине 19 века. Во время войны, а вы, наверное, знаете, что после революции московский манеж, который до этого, уже после того, как перестали разводить караулы. Он уже при Николае Первом использовался и как выставочный зал. И как выставочный зал, и как каток, и иногда как велотрек. То есть у него был многофункциональный развлекательный комплекс. Давайте так это назовем современным языком. Так вот, после революции там находился правительственный гараж. И во время войны он тоже там находился. И во время войны шофера скурили весь табак. В буквальном смысле этого слова. Так вот, козью ножку они его забивали. В результате... табак был, в общем, валютой. Да, через 20 лет после войны фермы просели, потому что они набрали влаги. И вот манеж моего детства – это манеж с опорами. Уже стояли столбы, а потом был знаменитый пожар 2008 года, когда манеж как памятник был утрачен полностью. И 2008-го, чуть раньше. 4-й? Может быть, 4-й. Значит, манеж был утрачен полностью, и то, что мы сейчас с вами видим, это скорее воспроизведение по мотивам, который сделал Павел Андреев. Важно понимать, что почему мы все-таки об этом говорим. Потому что манеж был первым утраченным памятником, с точки зрения архитектуры, так себе зданица, прямо скажем.
А вот с точки зрения инженерной мысли, это был, конечно, выдающийся памятник. Ну, более того, первые 8 лет своей жизни он стоял еще без фасадов, строго говоря. Баве занимался украшением Москвы и многих других построек. И когда у него руки дошли, он уже построил гостиный двор старый на Красной площади, он его сделал вот в этой ампирной стилистике, достаточно рядовой. Ну да, в общем, здание как здание, ничего особенного, сарай. А вот фермы бетанкуровские были действительно абсолютно уникальными, не имеющими, по большому счету, аналогов этого времени в Европе, и их утрата – это серьезный удар. И с этого момента мы обязательно будем говорить о сохранении инженерного наследия России, потому что, почему надо сохранять древнерусские церкви, ни у кого вопросов не вызывает. Сейчас, слава богу, благодаря трудам многих людей, в том числе и здесь сидящих на сцене, никого не вызывает сомнений, почему надо сохранить памятники конструктивизма. Да? На это потребовалось, между прочим, 20 лет. Чтобы людям объяснить, в чем ценность дома наркомфина. Значит, а вот ценность инженерного наследия, она гораздо менее понятная сознательным обществом, и манеж пал жертвой. Да, говоря про вот это, да, скажем, особенность сознания, как это, наша служба опасная и трудная, первый взгляд, как будто не видна и не нужна. Потому что инженер, он вроде бы всегда за фасадом, за подшитым потолком или фундаментом под землей. Совершенно. Его работа не видна. Вот мы сейчас поговорим о тех людях, чья работа видна чуть позже. Вот, едем дальше как раз. Едем дальше. Исаакиевский собор. Я позволю сказать пару слов вообще, что у нас в европейской архитектурной традиции есть проблематика, начатая строительством Святой Софии, а потом Санта-Мария-дель-Фьоре, собора Святого Петра и дальше по списку главного для страны или большого региона купольного здания церкви. И каждый раз это была большой инновация в инженерном смысле. И собор Святой Софии при Юстиниане, и потом, Санта-Мария-дель-Фьоре при Медичи во Флоренции, собор Святого Петра, тогда, когда католики охватили весь мир, от Филиппин до Гоа, колониями католических испанцев и португальцев. И следующим после Петра был Павел в Лондоне. По понятным причинам его строят после лондонского пожара, хотя проект Кристофера Рена был эскизным, готов еще до пожара. Просто пожар подстегнул эту стройку. И казалось бы, что все, главные тогда лидеры государства по купольному собору построили. Париж строит себя под самую революцию, церковь Святой Женевьевы. И мы-то здесь при чем? У нас вроде бы нет в традиции, у нас крестово-купольная схема, много куполов там, с трудом в 18 веке внедряется базилика, какая-то не очень православная, но больших перекрытий там не будет. И только, уже в начале 19-го построят, в середине появляется купол Исаакиевского собора и сам собор. И каждый шаг, и здесь тоже, был добавлением к тому, как строятся куполы. Рен сделал купол трехслойным, например, Микеланджело двухслойным, но в дереве часть конструкций. А мы сделали, соответственно, трехслойный, но с металлоконструкцией. Первый раз. Купол Монферрана – это, по сути, продолжение идеи Кристофера Рена. Потому что купол Кристофера Рена не купол. Это шатер. Несущий элемент конструкции – это шатер, который деревянный. А все, что вы видите и изнутри, и снаружи – это декорация, которая этот шатер обнимает. Придумал это человек… Вообще, систему двойного купола придумал человек, которого звали Филиппо Брунеллеско. Он жил во Флоренции, задача у него была нетривиальная, он должен был построить собор над базиликой, которая называется Санта-Мария-дель-Фьоре. Она была изначально задумана архитектором, которого звали Арнольфо ди Камбио. Она была задумана купольной. И поскольку Флорентийская республика – это проект начала XIV века, 1295 год. Конец, хорошо. Но потом дело затянулось. Нет, дело очень сильно затянулось. Выяснилось, что уже на конец XIV века никто этот купол построить толком не смог. В чем была проблема? Проблема была в том, что барабан купола, то есть основание его, было 42 метра. И при этом, поскольку собор готический, стены, по конструкции готические я имею в виду, стены барабана были очень тонкими. И если ставить купол, распор которого эти стены могли выдержать, он получался очень маленьким. А если ставить купол по размеру собора, всего этого пространства, то он падал. И решила, и на фреске 1380 года в испанской капелле церкви Санта-Мария-Новелла, на бенедиктинской фреске, там он нарисован с куполом. И вот Флорентийская республика каждые 20 лет проводила конкурс на человека, который мог же этот купол построить. В конечном итоге конкурс это выиграет Филиппо Брунеллеско.
который делает очень просто. Он строит их два. Он строит внутренний купол, который впоследствии распишет в Азаре, а сверху он строит внешний купол. И систему распора он гасит, он устраивает между двумя этими куполами. Ну, да, более того, он делает их сразу одновременно, без лесов, придумав систему кладки, и они связаны органически между собой. Не один построит, а сверху второй. Они строились одновременно двойной оболочкой. Соответственно, этот же купол Брунеллески впоследствии построит Браманте, там, где он, в принципе, совершенно не нужен. Это будет маленькая Сапьетро ин Монторио, Темпьета, да. Темпьета, она, ну, правда, милипусенькая. И там двойной купол совершенно не нужен. Но он его делает. А потом будет Микеланджело, который купол Брунеллеско поставит на барабан с колоннами. По тот самый барабан с колоннами, по которому сейчас ходят туристы. Это важный нюанс, потому что следующий этап строительства купола будет, как совершенно верно Николай отметил, Кристофер Рен, который строит не купол, а шатер. И, собственно говоря, дальше все купола, которые мы с вами будем наблюдать, включая купол Капитолия, который просто делался по чертежам Монферрана. Значит, купол Капитолия в Вашингтоне – это тоже шатер, с той только разницей, что Монферран, в отличие от Кристофера Рена, впервые использовал полноценный металл. Фактически металлопрокат. Да, он использовал железо, клепанное, сварки еще не было. И как раз в этот момент оказывается, что металл, материал, работающий на растяжение, лучше, чем на сжатие, а, скажем, конус, вот этот шатер у Рена был кирпичный, да? Вот, он... Не деревянный, кирпичный, конечно, извините. Кирпичный, деревянный каркас над ним. Так вот, получается, что внутренняя структура, средний вот этот элемент, он не только поддерживает фонарь верхний и в Лондоне, и в Петербурге, но к нему как бы подвешен сверху тот купол, расписанный Карлом Брюлом, который мы видим изнутри. Он висит экраном. Совершенно верно. Таким образом мы получаем уже полноценную, очень сложную конструкцию, где архитектурная декорация прячет истинную конструкцию. По сути, это готика. А с той только разницей, что в готике конструкция выявляется. Ну, я бы сказал, даже не готика, это большие персидские, узбекские или потом североиндийские мавзолеи, где внешняя высота и диаметр купола могут быть в 2 с лишним раза выше и больше, чем внутри. Да, но конструкция этого купола, он был двойной, но шатра внутри не было. Шатра не было. Шатер вот у нас. А здесь, да, мы говорим о том, что конструкция, то, что вы видите, и то, что есть на самом деле, это две большие разницы. Да, еще надо помнить, что Рен, хотя был великим натурфилософом, занимался сначала проектированием макета и проверял свои идеи на макете, и формы кривых у него цепные линии. Это не расчетная парабола. А Монферран? Бетанкур с Монферраном считали, и по этим чертежам, это не миф, это абсолютная правда, это все знают, достаточно широко известный факт, поскольку Монферран с собой чертежи увез, значит, в Париж, именно по этим чертежам в конечном итоге проектировался и взяли за основу для проекта купола Капитолия. Вот во многом это та же самая тема. Большое купольное здание, просто уже не собор. Да, не собор. И это довольно интересная такая неожиданная родовая связь между Санкт-Петербургом и Вашингтоном. Что... Ну ладно, это уже другая тема. Как-нибудь в следующий раз поговорим об этом обязательно. Значит, так или иначе, до этого мы с вами говорили все-таки об инженерии, важной и серьезной, но все-таки скорее архитектурной, или так или иначе связанной именно с архитектурной жизнью, с архитектурным сооружением. А вот то, о чем мы сейчас поговорим, это уже чистая инженерия. Это Транссибирская магистраль. И плюс в этих объектах предыдущих и до некоторых следующих, да, мы можем ткнуть пальцем, сказать, вот есть точки, да, координаты, это оно. А тут мы можем это сказать, только это бесконечно, кажется, длинный, многотысячекилометровый линейный объект, где постепенно, ну как в организме человека или животного, меняются отдельные элементы, устаревают их, заменяют, но все равно остается Транссибирская магистраль. Значит же, первая железная дорога, пассажирское сообщение было открыто в Великобритании там, в 1825 году. Первоначально вообще первые там, задумки железной дороги были еще при Архимеде, как известно, что такое. Принцип очень простой. Это тележка, которая двигается по направляющим.
Значит, первая железная дорога уже на металлических рейсах. Это заводы в Великобритании, точнее в Англии и Уэльсе, которые относятся ко второй половине 18 века. Пассажирское железнодорожное сообщение. Ну, в конце 18 века было очень много, да, уже на лесозаготовках, в шахтах, там придумывают шахты, поворотный круг, потому что там нельзя развернуться по-другому. Это были кованые рельсы, еще не металлопрокат. Значит, и в 25-м году это тоже был не металлопрокат. А вот уже начиная с 30-х, даже не с 30-х, а с 60-х годов 19 века, с появлением металлопроката, железные дороги быстро и стремительно захватывают всю Европу. В Россию они, как вы знаете, приходят благодаря усилиям Николая I. Значит, строится первая железная дорога Москва-Санкт-Петербург. Проект, о котором мы сейчас с вами говорим, Транссиб, это проект, который во многом изменил судьбу нашей страны и способствовал ее сохранению. Транссиб, главная железная дорога страны, чтобы там кто ни говорил, идет она из Москвы в Владивосток. И это, между прочим, один из первых в истории России концессиональных проектов. Это была концессия. Строился Транссиб в основном на частные средства, которые привлекались в том числе в Европе. Кстати, за эти частные средства мы расплатились только 20 лет назад. Ну так, нюанс. Французы выкупали облигации Транссиба в надежде на будущие прибыли, потом революция, война, потом революция, потом еще одна война. В общем, все про них забыли, но вот 20 лет назад российское правительство выплатило всем, у кого они остались, значит, с процентами выкупила обратно эти облигации. Таким образом, Транссиб наконец стал российским в полном смысле этого слова. Значит, это невероятная тяжелая инженерная работа. В отличие от всех остальных железнодорожных путей, которые я только что перечислил, там, может быть, о Швейцарии, там еще каких-то местах, с относительно мягким климатом и, в общем-то, понятным и хорошо обжитым местам, Транссиб идет через пустыню. И я сейчас не про десерт по-английски, да, не через пустыню, которая засыпана песком, а через пустыню лесную, через тайгу. Даже там никого не живет. Там никого нет просто. Ну, вообще до сих пор. Более того, это вот... Вдоль Транссиба теперь есть. Нет, вдоль Транссиба есть. Это юг России. Я тут, значит, собираюсь в Новосибирск, мне подруга спрашивает, куда ты поедешь? Я говорю, я поеду на юг России. Она говорит, куда? В Новосибирск. Ну, географически, между прочим, это юг. Ну, вот этот вот ее самый юг России нуждался в связи с центром страны, и Транссиб эту проблему решал. Эту задачу решал. Там долгая история. Почитайте обязательно историю Транссиба. Это моя вам рекомендация. Кто такой Сергей Юрьевич Витте, значит, кто такой Мамонтов, как это все было, как это развивалось, и почему Абрамцево это Абрамцево. И это совершенно невероятная история. Но, по сути, Транссиб стал демонстрацией возможностей русской инженерной школы, ее достижений, о которых русская инженерная школа достигла к началу 20 века. Это была великая история. До конца Транссиб достроили уже большевики. Строго говоря, да. Там вышли некоторые казусы просто с проектированием и политическими вещами, потому что до Владивостока он шел после Байкаля по Манчжурии, и после 1905 года оказалось, что это не годится по причинам того, что это стало оккупировано, да, и потеряно, да, после Первой русско-японской войны, и где были легкие рельсы, не было части мостов, были длинные обходы вместо того, чтобы сделать прямой мост или туннель и так далее. Поэтому начатый Александром III проект, он доделывался, считайте, до Великой Отечественной войны. Но в конечном итоге это до сих пор главная железная дорога России. Мы еще поговорим об одной. Да, но тут еще неплохо вспомнить, да, про то, что те, кто им занимался, они были уже, да, инженерами, которые работали с огромным количеством объектов. Вот Николай Аполлоныч Белолюбский, инженер большинства мостов на Транссибе, сделал 100 мостов, может быть, чуть больше даже. Из них половину для Транссиба, и маленьких, и больших. Но сначала он сделал замену деревянных мостов Николаевской, то есть Москва-Петербург железной дороги, на металлические, где сравнительно небольшие реки там нет перехода там через Енисей там, или через Обь, вот, то, что есть на Транссибе. И после этого, да, это стало уже некой работающей технологией, потому что можно найти одного гениального подрядчика и инженера, который сделает мост для какого-то особенного случая, а там такое количество, что это надо иметь технологические возможности. Да. Надо иметь индустрию.
Индустрии. Технологические возможности – это индустрия. Ты можешь сделать одну уникальную Мы вещь. можем заказать напрячься. в Англии детали одного моста. Мы не можем заказать детали 100 мостов. Более того, ну, мы, условно говоря, можем построить один буран, но нам нужно построить 20 буранов, 100 буранов. И это и отличает уникальную вещь от индустрии. Строительство Транссиба показывает, что к концу 19-го, начала 20 века Россия была не просто развитой с инженерной точки зрения державой. В России существовала полноценная тяжелая индустрия, которая с этой задачей справилась. Мы металл не для Транссиба не экспортировали, мы его сами производили. Это очень важно, что мы заговорили о мостах, потому что следующей важнейшей на самом деле историей для нашей страны являются мосты. Мосты, как разводные, так и не разводные, но разводной дворцовый мост – это, пожалуй, картинка, которая сидит у каждого советского человека в голове, благодаря Сергею Михайловичу Эйзенштейну и фильму «Октябрь». У нас он всегда жестко. И поехать в Питер на развод мостов сейчас это, правда, очень странное зрелище, потому что появился бизнес, когда вас сажают в лодочку, и вы выходите на большой фарватер Невы и смотрите, как эти мосты разводятся с воды. Проблема в том, что там таких лодочек, наверное, штук 500. И вы таким образом оказываетесь в толпе лодочек, которые смотрят с воды на развод мостов. Довольно странное ощущение. Да, кстати, важный момент, что мосты Петербурга нам сейчас хорошо знакомые, они гораздо младше, чем сам город. Они появились очень часто в 20 веке. И до них город жил при Пушкине, при Достоевском там, и так далее. Без мостов. При мостах совершенно других, часто наплавных, понтонных, которые сносило плаводьем или убирали, когда был ледоход и так далее. Ну, например, да, когда не было связи между основным... Если вы вспомните, есть такой фильм «Звезда пленительного счастья», когда французская модистка, которая хочет выйти замуж за поручика, который любит поручика Анненкова, она перебирается в Петропавловскую крепость по ледоходу. У нее других вариантов просто не было. То есть никаким другим образом она туда попасть не могла, пока лед не сошел бы. Да, то есть если в наше время мы едем в Петербург и, например, застреваем на другом берегу, на Васильевском острове, например, или там на Петроградке, а живем на Адмиралтейской части, или наоборот, и мы все ждем там утра, когда можно будет проехать, метро откроется, такси будут ездить, мосты обратно вернуться, да, то тогда ты можешь застрять на неделю. Да, а то и на 2. Соответственно, это такая специфика города, которая сейчас практически утрачена, а сейчас уже и ждать не надо, сейчас КАТ построили, и можно просто до КАТ доехать на такси, перебраться куда угодно. Почему это важно? Потому что разводной мост сама по себе конструкция весьма непростая. Вообще мост конструкция непростая, а уж разводной, то есть сохранение Невы рабочим фарватером, это задача, которая решалась пытались решить довольно долго. И в конечном итоге уже к началу 20 века ее решили, появляются те мосты, которые мы с вами знаем. Мост лейтенанта Шмидта, как он там сейчас называется, Литейный. Дворцовый, ну и так далее, биржевой. Он значительно меньше, чем дворцовый, потому что он перекрывает небольшую Неву, а малую. Но, тем не менее, факт остается фактом. К началу 20 века Россия была вполне развитой инженерной державой, что, в свою очередь, привело к появлению главного русского гения, русской строительной инженерии. Человека, который до сих пор является единственным известным широкой публике инженером. И в результате с ним это сыграло злую шутку, потому что у нас теперь все построил Шухов. Любое металлическое перекрытие, значит, любая металлическая штука рубежа веков – это Шухов. Нет. Владимир Григорьевич было же принято любой раннеклассический дворец приписывать Баженову, а поздний классический Казакову. Совершенно верно. Ну, это на самом деле такая русская традиция. Все иконы – это Рублев, значит, все постройки – это Шухов. Вообще-то, строго говоря, Владимир Григорьевич Шухов не был инженером. Этот человек был математиком. Шухов придумал то, что мечтает придумать любой инженер. Мы сейчас можем долго говорить о сетчатых конструкциях, оболочковых конструкциях, о том, что Шухов придумал всю современную нефтепереработку. Не было бы мира, в котором мы сейчас с вами живем. До Шухова нефть возили в мешках. Я сейчас не преувеличиваю ни в коем случае. Если вы посмотрите старые фотографии Баку, где была главная нефтедобыча в Российской империи, вы увидите... Нобелей, да.
Да, братьев Ной, совершенно верно. Вы увидите, что это большие нефтяные озера, в буквальном смысле этого слова, откуда нефть до железнодорожного транспорта, вообще до любого другого транспорта, он может быть танкерным, то есть морским, везут на ослах. В буквальном смысле, она же вязкая. Были специальные мешки, которые вязались из рагужи, и нефть лопатой в эти мешки закладывали, и дальше караван этих ослов, груженных нефтью, в буквальном смысле этого слова, тащил ее, значит, до места, где нефть также переваливалась либо в цистерны, либо в емкости, после чего попадала она на нефтеперерабатывающий завод, меняла свою плотность, превращалась в горючее, сначала в керосин, потом в бензин. Шухов придумывает нефтепровод. Это степень важности открытия этого переоценить невозможно, особенно учитывая, что весь современный мир построен на нефти. Так или иначе, хотим мы того или не хотим. Но Да, известно, придумал он это в ту еще эпоху, когда мир полностью был на угле. Да. Еще 20, 30, 40 лет до уже Второй мировой войны мир был угольным, Тем а не он менее, уже сделал его нефтяным. А он уже сделал нефтяным. Тем не менее, именно в рамках этой работы он придумывает свою знаменитую гиперболоидную башню. Да, вот та ее самая большая версия, которая стоит у нас в Москве на Шабловке, это поздняя относительно вещь. Придумает он первый в 1995 году. И чем она примечательна, что это не постройка. У нее нет полезной площади. Она не закрывает от дождя. Там нет возможности что-то положить на высоту, только прицепить к верхушке, например, или антенну, растяжку сделать. Или бак поставить с водой, с чего все началось. Но при этом это зримое воплощение чистой математической идеи. Да, потому что, по сути дела, каждая шуховская башня является результатом формулы. Он придумал формулу, где вы вставляете нужные вам числа. Например, вам нужен бак определенного объема, поставленный на определенную высоту. А высота важна, потому что в зависимости от того, на какой высоте стоит бак, будет тот напор воды. И если у вас там поселок условно в 20 домов, то вам достаточно башни там в 10 метров. Башня на горе стоит. А если она в низине, то... Да, соответственно, да. Вы вставляете нужные вам цифры. Дальше вы получаете количество металла, высоту башни, значит, объем бака, и так далее. То есть, по сути дела, Шухов сделал то, что в свое время сделали древние греки. Когда придумали ордер и модульную систему, Шухов эту модульную систему перевел в строительную инженерию в металл. Степень важности до открытия Владимира Георгиевича Шухова переоценить невозможно, с чем, собственно говоря, во многом и связана его известность. И помимо того, что Шуховскую башню в Москве точно не заметить нельзя. Так что это был очень важный для нашей страны человек. И дальше у нас там не очень много времени осталось, мы, наверное, пробежимся блицем, посмотрим на инженеров уже постшуховской эпохи, вполне себе строительных инженеров. Начнем с Рерберга. Да, Рерберг как раз, во-первых, нам интересен тем, что мы можем показать его на картинке, а пока он в лесах. Его главное известное московское здание «Странный телеграф», хотя он много что построил. Он как раз выходец из военных инженеров и учился, в частности, и в инженерном замке. Там, в городе Петербурге. Но судьба его связала не с военной инженерией. Он работал военным инженером, но не строил тогда. А с гражданским строительством. И до революции, после. Он строил Киевский вокзал, он строил музей изящных искусств сейчас имени Пушкина, он строил, в данном случае, здание Центрального телеграфа. В то время одну из самых больших офисных административных построек Москвы. Прости, пожалуйста, здание ГМИ строил Клейн. Да, он работал у Клейна. Инженером. Конечно. Надо просто уточнить. Он его не проектировал, он его строил именно как на надзоре, как архитектор-инженер, который приходил. Важно понимать, что особенность Центрального телеграфа, помимо офисной части, она там на самом деле не очень большая, это огромные телеграфные машины, которые достаточно тяжелые, ужасно шумные. Телеграфные машины, это коммутаторы, это жилье, которое там было для... Там были квартиры. Да, своя там подстанция с выпрямителями. Задача была похожа на ту задачу, которая была у Баве, построить большие пространства с минимальным количеством перекрытий. У Рерберга, в отличие от Баве, есть железобетон. И он, кстати, на этой фотографии, сделанной уже после закрытия телеграфа и выноса оттуда всего оборудования. То есть вы видите обнаженную конструкцию, видно, что на самом деле это, по сути, балки, заполнение между которыми тоже бетонное, но заполнение не является несущим. Конечно. Это довольно важная история, потому что ровно подобный принцип, так мы вернемся к этому, ровно подобный принцип мы с вами увидим здесь.
в иконическом здании русского авангарда, доме Наркомфина, который спроектирован, значит, таким образом, что, по сути, представляет собой решетку, построенную на краю оврага. Степень качества конструкции, когда Алексей Гинзбург его реставрировал, он мне рассказывал, что, да, было все очень плохо с камышитом, со всеми этими шлакоблоками, которые там использовались в качестве новых блоков, несущести, да, конечно. экспериментальных материалов. Все это очень плохо выглядело. Но когда они наконец добрались до собственно, конструкции здания, то, благодаря чему оно стояло до сих пор, они выяснили, что все в прекрасном состоянии, все гениально спроектировано. Из 80, по-моему, 4 колонн основного корпуса только 3 требовали минимального укрепления. Минимального ремонта, да. При этом они стояли на улице, эти колонны. Более того, очень важный момент, что это здание стоит на бровке оврага. То есть там расчет должен быть был точнейший. Одна ошибка, и сейчас вместо американского посольства у нас стоял дом Наркомфина, который туда просто съехал. Еще одна важнейшая часть русского авангарда, тут я отмотаю немножко назад, это планетарий. Удивительное здание, конечно. 29-й год. Революция случилась всего-навсего ничего, по большому счету. Значит, всего 12 лет назад. И в Москве строится планетарий, который по конструкции, как вы видите, представляет собой, по сути, купол Микеланджело. Да, то есть это огромный купол, который для Москвы 29-го года само появление такого купола является абсолютным чудом. Именно так. Это очень тонкая оболочка. Оболочка, как ее сравнивали с скорлупой яйца. Внешняя оболочка в тонком месте в зените толщиной 8 сантиметров. А держит она металлический каркас проекционного экрана. Тоже одно завешено на другое. Это работает вместе, 2 оболочки, внешняя и внутренняя. Верхняя оболочка вот такая вот, близкая к цепной линии параболи, к таким старым историческим объектам, вот действительно, как купол собора Святого Петра и многие другие ренессансные вещи. А внутри чисто сферическая, математически точная, для правильной проекции. Это был второй на европейском континенте планетарий вообще. Полноценный, и который очень долгое время продержался до Лужковской реконструкции. Когда его поднимали... Да, по проекту Александра Викторовича Анисимова он был поднят на 2 этажа. Функционально это было не очень понятно, зачем нужно, но заказчик город такой хотел. И до сих пор там место парковки почему-то выставочный зал, хотя поднимали, что парковка поместилась. Я был там много раз на выставках, где у нас разметка по асфальту осталась. Что забавно. Но он все это выдержал. То есть эта конструкция не требовала серьезных, даже противоаварийных работ. Просто надо было поднять. И поменять там обшивку купола, штукатурку, остекление. Что само по себе совершенно невероятно. Еще пара примеров такого совершенно удивительного конечно. архитектурно-инженерного соединения. Это башня завода «Красный гвоздильщик». Завода, цех этот строил Черняхов, Сахновский проектировал башню. И аналогичный памятник в Екатеринбурге. Белая башня, это водопорная башня завода «Уралмаш». Они очень похожи, их на самом деле, как это ни странно, часто путают. Да, люди, которые не очень хорошо знают историю архитектуры. Здесь что важно? Важно, что задача-то, в общем, одна и та же. Обеспечение производства водой. Но в случае с заводом «Уралмаш» скорее не производство рабочего поселка водой. Всего вместе. Там это отдаленный район города был. Там все строилось с нуля. И, соответственно, в отличие от шуховского решения, когда было бы логично его использовать, кстати, на гиперболоид ставится большой бак, и, собственно говоря, это все. И там имеется в виду кирпич. Внутри, я не была на гвоздильщике, но я была в Белой башне, там внутри медные пластины, которые, представляют собой бак, довольно интересный. И это, по сути, является, задача очень простая. Вам нужно построить абсолютно тектоничную конструкцию, то есть этот бак держится на довольно тонких проектах. Да, потому что если мы вспомним многочисленные водокачки предреволюционной постройки, железнодорожные, например, да, типа там замечательно в Мытище, где 2 бака, она овальная, то мы увидим, что это огромная башня с толстыми несущими стенами, напоминающая компанилу итальянского города или крепостную башню часто стилизовали, да, в начале 20 века, где функционально работает только верхушка, а все остальное пустые этажи с лестницей. Трубами еще, да, арматуры запорной. Здесь же мы видим очень простую форму, тонкие пучки арматуры, ставшие ногами, бетонированные, и, соответственно, бак
Причем соотношение этих размеров, оно поражает. Насколько тонкий металл, внутри, мы знаем, сопромат, арматура, да? Скажем, здесь бак еще чем интересен, это был первый масштабный пример сварки крупного металлического объекта, автоматической сварки. Это был сразу неудачным примером, она протекла. Потом ее заново делали, этот бак, но этот прием сварки, он помог потом автоматизировать сварку танковых башен во время Великой Отечественной войны, когда просто настоящие сварщики ушли на фронт. И нужно было это делать неквалифицированными руками. Это была проба, но именно там, на Уралмаше. В полном смысле этого слова обе эти башни, слава богу, что они обе сохранились, потому что они последние 30 лет находились под серьезной угрозой. И я горда тем, что я приложил руку к сохранению Белой башни, потому что Гранфорд де Гетти получал музей архитектуры на разработку проекта сохранения. Значит, в бытность моей там работы. Это в полной мере истинный памятник конструктивизма. Да, где функция определяет и эстетику, и конструкцию, что само по себе совершенно невероятно. Еще один любопытный, но, к сожалению, утраченный памятник, вы сможете увидеть его макеты собрания Муара на выставке, это Ивановский цирк. Да, это замечательный пример. Иваново недолгое время, буквально там меньше 10 лет, был одним из главнейших городов с новым строительством в нашей стране. Это было время первой пятилетки. Поскольку это город индустриальный, но не тяжелой индустрии, это немножко другой набор типов зданий. Текстильные фабрики, инфраструктура, жилье и так далее. И среди всех этих прекрасных примеров, сохранившихся в Иванове по большей части, выделяется цирк. Там в это время уже работает вуз, Политехнический институт. Его выпускники Борис Лопатин и Сергей Минофьев закончили, конечно, гражданскими инженерами. Они могли заниматься чисто конструкцией, могли проектировать здание целиком, чем мы занимались, да, и они, будучи сокурсниками, буквально разделили между собой, кто будет считаться архитектором, кто инженером-конструктором, но сделали все вместе. Это был цирк на, по-моему, 3000 человек, диаметром 50 метров. Это очень долго были самые большие деревянные конструкции в мире. Деревянный купол имеется в виду. И в конструктивистскую эпоху, несмотря на увлечение железобетоном и сталью, таких конструкций было достаточно много. Спорткомплексы, там, «Динамо» в Новосибирске, например, конструкторский был деревянным в перекрытиях. Это вернулось некоторым ренессансом в 80-е и 90-е годы, но это уже другая история. Здесь это был совершенно уникальный памятник, он стоял до 1975 года без всякого ремонта. В 1975 году, к сожалению, был утрачен. Был, скажем так, разобран, причем без особого повода. Я думаю, что он стоял бы еще достаточно долго, но с деревянной архитектурой все же очень просто. И она, на самом деле, может стоять действительно очень долго, если за ней ухаживать. Знаете, в принципе, если не ухаживать даже за каменной архитектурой, она тоже довольно быстро разрушится. Это как с зубами. Не чистите, сгниют. Уже за пределами, что называется, конструктивизма, есть еще один важнейший инженерный объект, который, на самом деле, один из моих любимых объектов вообще в принципе, потому что московский метрополитен – это уникальный памятник. Степень его уникальности, я думаю, не каждый, даже житель города осознает, потому что это комплекс памятников, каждый из которых, каждая ветка отражает свое время, где-то точно до середины нулевых. Каждая станция является отражением определенных эстетических представлений эпохи. Да и сейчас тоже. Я просто сейчас не могу ничего по этому поводу сказать, я их плохо знаю. Я хорошо знаю до Люблинской линии, да, а вот дальше уже я там совсем никогда не появляюсь. Но самое главное не это. Самое главное это то, как московское метро строилось. А строилось московское метро довольно интересно. Значит, вы знаете, наверное, что в Москве очень сложный грунт. Да? Плавуны, карстовые пустоты. Совершенно не очевидно, когда они вылезают, и не всегда возможно спрятанные ручейки, всевозможные речушки, закопанные при царе Горохе, про которые все давным-давно забыли, и так далее, и так далее, и так далее. Когда проектировалась первая ветка московского метро, она проектировалась, как вы знаете, наверное, от Сокольников до Парка, она в основном до станции метро Комсомольская и от станции метро Библиотека Ленина, она идет под улицами. Да, потому что она строилась открытым способом. То есть раскопали, построили тоннель, закопали. Почему это так? Потому что за горно-проходческий щит, который Советский Союз хотел купить, запросили приблизительно $4 миллиона, что по нынешним ценам умножаете в 20 раз практически. Денег таких у Советского Союза не было, уже все картины из Эрмитажа продали, поэтому на горно-проходческий щит не хватило. Значит, и копали реально открытым способом. Везде, кроме центра. Потому что, если вы вспомните рельеф города Москвы, в районе Красных Ворот начинается резкий подъем. Собственно говоря, на этом подъеме сейчас стоит высотка, Душкинская высотка на Красных Воротах. И
станции метро неглубокого изложения. Последняя — это станция метро Комсомольская. А начиная с Красных ворот, Красные ворота, Мясницкая, она же Чистые пруды, она же Кировская, Да. Лубянка, она же площадь Дзержинского. Это станции метро глубокого заложения, и только следующая, а именно Охотный ряд, и последующая за ней библиотека имени Ленина станция уже не глубокого заложения. Почему так? Потому что этот холм сходит на нет как раз ближе к Боровицкому площади. Но более того, приходилось копать, учитывая глубину слоя водоупорных глин. В Москве это юрские глины, а в разных местах города Москвы это от минус 18 до минус 80 метров. Ну, так. Минус 80 это уже поздние линии, там наших 2000-х годов, как Парк Победы, да? А минус 18 это уже очень серьезно, потому что нужно пройти под фундаментами, под городскими коммуникациями. И еще под кучей всего. А самое главное, почему станция метро называется Комсомольская, совершенно не очевидно для большинства людей, потому что комсомольцы-добровольцы, которые строили московский метрополитен, в буквальном смысле слова совершили подвиг. Да, есть большая майолика работы ЛНСР. Их было да, две. Одним из Одна выходов утрачена. С Комсомольской радиальной. И обычно это место проскакивают. Пойдите, посмотрите. Он очень подробно и очень правдиво изобразил эту работу. Люди буквально, да, имеющие в лучшем случае брезентовые рукавицы в качестве средств защиты, Остановили плывун. Плывун — это смесь песка и воды. И почему его надо было останавливать? Почему не дать ему вытечь? Потому что вот все, что вы сейчас знаете на Красных воротах, на этом холме, где стоит высотка, просто провалилось бы под землю. Включая дом, в котором родился Михаил Юрьевич Лермонтов. Правда, его все равно потом снесли, и чтобы построить высотку. И, кстати, высотка на Красных воротах, если уж говорить о строительной инженерии, это единственная высотка, под которой замораживали грунт, ради бога. Больше нигде его не замораживают, и в МГУ тоже нет. Да, ну вот как раз важный момент. Мы выписали даже сюда целых 3 человек. Вот. Если Вениамин Маковский был архитектором инженером старшего поколения, и он успел участвовать как молодой человек еще в строительстве, например, берлинского метро, а там грунты песчаные, строить все делалось открытым способом, очень нелегко, то Павел Ротер, главный инженер метро, он успел быть главным инженером строительства Госпрома в Харькове. Это был главный и первый проект реализованных советских небоскребов. Не в Москве, не в Ленинграде, в Харькове. Потом он был архитектор Днепрогресса, инженер, пардон, Днепрогресса, да, и потом он приехал строить московское метро. Яков же Абрамов, он как раз занимался заморозкой, он внедрял проходческие работы с заморозкой грунтов. Особенно на второй очереди строительства, 1938 год, например, до Маяковской. Маяковская, да. Да, и дальше, например, при строительстве высотки в 1952 году. И уж коль речь зашла о московском метро, пожалуйста, не трогайте скульптуры на станции метро. Не трите Площадь носы и Революции. прочие Не трите детали. носы, вообще ничего не трите. По Кочану, потому что это памятник, черт побери. Пожалуйста, Надо ядом намазать, я согласен. Пожалуйста, не делайте этого, потому что это уничтожение. Если вы возьмете старые фотографии этих несчастных собак, вы увидите, что они уже не овчарки, они мопсы. Ну, там сантиметр точно сточили. Вот. Но мало того, что это дичь абсолютная, так это просто уничтожение собственной истории собственными руками, что называется, непонятно ради чего. Перейдем к более приятным темам. К электричеству. И речки Волги, да? Да, Волга, ГЭС. Значит, давай пару слов. Значит, главная проблема 20 века – это генерация электроэнергии. Мы сейчас еще хапнем. Это будет и проблема 21 века, потому что никаких принципиальных изменений пока последняя инновация – это атомная энергетика, и пока ничего новее никто не придумал. Ради бога, не говорите мне про солнечные панели, потому что солнечные панели были изобретены еще до энергии солнца. Люди пытались использовать еще до изобретения гидроэлектростанций. Гидроэлектростанции были придуманы в Соединенных Штатах Америки, строились самые там крупные ГЭС США. Это, например, плотина Гувера в Неваде. Есть другие примеры. Американцы, которые относились всегда довольно потребительски к природе, и у них не было проблем с тем, чтобы перегородить речку для того, чтобы быстро генерить электричество. Связано это, конечно, с климатом, потому что и Невада, и Калифорния – это фактически пустыня. И использовать энергию воды для того, и ввести туда какое-либо другое топливо практически невозможно, поэтому турбина,
падающая вода, заводящая, ну и так далее. Значит, в нашей стране строительство ГЭС связано с ленинским планом Гойл-Ро. Сначала, конечно, да. Соответственно, ленинский план Гойл-Ро, практически значительная часть малых электростанций на Волге строились по нему, в том числе и Угличская ГЭС. Ну, началось с Волхова, потом начали по Волге Да. вниз по течению. Вниз по двигаться. течению, совершенно Потом верно. проходят 30-е, 40-е, 50-е, наступает уже среднее течение Волги. Да, соответственно, план Гойл-Ро самый крупной электростанцией довоенной был Днепрогэс, да, который главным архитектором, который был братья Веснины, инженером Павел Ротор, да. Ротор. И Волжская ГЭС — это уже такое соединение, фактически довоенной и послевоенной науки. Ну, надо понимать, что инженерной. Днепрогресс мы учились это вместе с американцами Да, делать. да, а это тут целиком приходилось наше. уже полностью самим. Так сказать, импортозамещать, уже холодная война, уже есть своя индустрия на следующем уровне развития, а большие реки у нас не то что не кончаются, их все больше и больше кажется, потому что дальше это будет двигаться после Волжской ГЭС на Обь, на Енисей, там, ну и дальше. Ну и вершина, на самом деле, этого подхода станет вот эта история. Это Безусловно. одна из величайших, на самом деле, инженерных сооружений в мире, не только в нашей стране. Это вызов природе в полном смысле этого слова. Саяно-Шушенская ГЭС, крупнейшая ГЭС в Европе, насколько мне известно. Ну, Сейчас 6 гигаватт. Да, снабжающая она была построена для того, чтобы снабжать электричеством производства, которые располагались. Да, собственно, в 60-е годы проектирует новый большой промышленный, сейчас бы кластер, который должен был быть уже следующим развитием после Западной Сибири, где еще начали делать, естественно, в 30-е годы, и это войну спасло страну, а тут решают, что надо еще восточнее осваивать, и строят каскад. ГЭС на Енисей, это самый верхний, самый большой, перепад, и 240 с лишним метров она высотой. Вот, одна из самых в инженерном смысле сложных задач — строй лес с большими перерывами до 2000 года. То есть, по сути, это практически современное сооружение. Но на сегодняшний день вершина инженерной мысли в гидроэнергетике. Если говорить о побочных вещах, то это невероятная штукенция. Это, да, кстати, если у вас будет возможность когда-нибудь увидеть Саяно-Шушенскую ГЭС, не манкируйте ей. Съездите и посмотрите. Туда возят экскурсии, и там есть, могут допустить, в зависимости от времени, когда вы туда попадете, если вы закажете заранее, у вас есть возможность посмотреть машинный зал. Это невероятно впечатляет. То есть это прям вот чувствуешь себя лилипутом. Судоподъемник Красноярской ГЭС. Да, это вот тоже каскад на Енисее, но ближе, да, ниже по течению, северней. И мы знаем, что строительство ГЭС — это вся большая проблема не только для нереста рыб, например, да, но и проходу кораблей. А Енисей, как и Волга, это транспортная артерия. Там совсем нет других дорог, в отличие, кстати говоря, от региона Поволжья, где дорог много, и железных, и шоссейных. И для того, чтобы ходили корабли крупные, да, часто класса река-море, была построена очень интересная, как сказать, даже штуковина. Вот, это было совершенно сумасшедшее изобретение, потому что построили такой элемент транспорта, который челночным образом поднимал корабль, перевозил его, как через пороги когда-то на руках носили челны там те же самые египтяне, да? Вот. Но автоматически там самая широкая в мире железнодорожная колея, 9-метровая. Что вообще-то на самом деле кажется абсолютно невероятно, какое-то совершенно ощущение, что ты смотришь на следы давно ушедшей цивилизации. А построено это было не то, что там меньше 100, это вот, считайте, моя жизнь. Я родилась в 78-м, а этой штука с 76-го года, то есть фактически мы ровесники. Если говорить о строительной инженерии, не инженерии, которую мы сейчас вам показываем, то одно из величайших сооружений, на мой взгляд, это Останкинская телебашня. Безусловно. Инженера Никитина, который родился в маленьком городке в Тюменской области, который называется... Я там была просто... Сейчас я вспомню. Значит, которая сама по себе там много... По конструкции представляет собой фактически неваляшку. Значит, и ее отличительной способностью является то, что там относительно
толстый бетон, бетонные стены там довольно тонкие, она вообще, в принципе, легкая. Она легкая, у нее фундамент всего 6 метров глубиной, и при этом самое парадоксальное для обычного человека в ее конструкции, то, что конструкции главные, которые там есть, они тянут ее вниз, они толкают ее наверх. Да, совершенно верно, потому что, по сути, главной несущей конструкцией этой башни являются вовсе не стены, как вы могли бы подумать, а тросы, которые натянуты внутри, которые толщиной приблизительно с мою руку, чуть толще, чем моя рука, и которые удерживают ее от падения, в том числе и обеспечивают ей при этом амплитуду качания, потому что если качаться она не будет, ее просто сдует ветром. И тут очень важный момент, что когда помните пожар на Останкинской башне, я думаю, что люди моего возраста точно это помнят, когда треть этих тросов лопнула от температуры, потому что пожар был серьезный, а поскольку внутри она полая, там фактически пронесся огненный смерч. Треть лопнула, башня все равно устояла. Нам повезло, потому что риск обрушения был довольно серьезным. Почитайте про нее, про то, как она строилась, и про то, как принимали решение, а какой именно формат принимать телевидение. Сейчас это уже совсем не актуально, потому что телевидение давно цифровое, а вот в свое время выбор между Палсикамом и, как он, НТФС назывался, американский формат, NTSC, да. значит, был довольно серьезным политическим решением на самом верху. Опять железные дороги, да. Да, железная дорога, последняя из крупнейших построенных железных дорог. Как в ранние советские десятилетия достраивался, расширялся, модернизировался Транссиб, точно так же мы достраиваем БАМ сейчас. Мало кто про это знает, в основном там ходят грузы, там и уголь в порт Ванина, в Находке, и многие другие вещи ходят туда по новому БАМу, где, опять же, кладут тяжелые рельсы вместо легких, кладут второй путь, прокладывают туннели, строят мосты. Это невероятная инженерная работа. Мне очень жаль, что российские железные дороги, которые, в общем, много сейчас потратили времени, поскольку БАМу 50 лет было не так давно, было потрачено довольно приличное количество усилий для того, чтобы об этом рассказать, делали это, очевидно, недостаточно убедительно, потому что рассказывать людям, что такое строить в Забайкалье, железная дорога в Забайкалье — это даже круче, чем железная дорога Транссиб. Потому что Транссиб все-таки южнее значительно, да, и климат там все-таки значительно мягче, чем климат в Забайкальском крае. Это север Байкала, то есть Байкало-Амурская магистраль — это северная часть озера. Про комаров, которые уносят строители со стройки, когда сильно голодно. Значит, комары полбеды, на них действуют репелленты, а на мошку он не действует вовсе. То есть это тварь такая, что съедает все. Значит, про невероятный сложный грунт, который перемежается, скальные породы перемежаются болотами. То есть не существует единого инженерного решения, ты все время вынужден принимать разную конструкцию. Про то, что насыпи не держатся, потому что они либо слишком твердые, либо, и так далее. Там либо сносят силием лавины их. Да. Там куча проблем. Тот факт, что мы ее строим, внушает лично мне некоторый оптимизм на возрождение русской инженерной школы, как и ряд других вещей, которые мы сейчас быстренько посмотрим, потому что осталось у нас там 10 минут, чуть больше 10 минут. Сейчас, к этому мы вернемся. Да, вот. Самый большой туннель как раз на БАМе, больше 15 километров. Он сэкономил несколько десятков километров дороги и позволил пускать поезда не, так сказать, распоряженными отдельными группами вагонов, где надо высадить пассажиров, потому что нельзя по таким уклонам ездить с людьми, их надо автобусом везти, всяких таких сложностей. Там теперь можно проехать, так сказать, с ветерком по большому длинному туннелю. Причем делает это, институт проектный, который делает и метро в нескольких городах, не таких, может быть, активно строящих, как в Москве, но тем не менее. Другой вопрос, что это настолько сильно отличается от строительства метро, всем, кроме наличия щита и тюбингов, что это как строить на Луне, на самом деле, метро. Абсолютно согласна. Вы не испытываете гордость? Это сделано всего 20 лет назад. То есть уже сильно после распада Советского Союза. Русский мост, точнее мост на остров Русский, невероятная штука, стоящая. Когда я его первый раз в жизни увидела, вот тогда я поверила, что мы построим не только крымский, да вообще любой другой мост. На самом деле оба моста, которые есть в Владивостоке, и этот, и меньший через бухту Золотой Рог, они во многом просто спасли Владивосток как город. Он был настолько разорванный отдельными частями на полуостровах, что казалось, что его уже ничего не спасет. Единственное, что бы я там добавила, что там не хватает, это железнодорожной ветки. Уже пора. Да, потому что там нужна электричка городская.
Значит, дальше поехали. Космодром Восточный тоже построен совсем недавно, тоже на базе еще советских разработок, усовершенствованных, доведенных до ума сейчас. И этот космодром, по сути, должен в какой-то момент заменить Байконур, срок аренды которого, к сожалению, истекает. И, честно говоря, у меня была моя коллега в ГМИ имени Пушкина, которая ездила, она возглавляет работу с детьми, Наташа Гомберг, она поехала в Комсомольск-на-Амуре и Благовещенск в командировку. И там их провезли на запуск космодрома Восточный. Она сказала, что это самое потрясающее зрелище, которое она видела в своей жизни. Это к вопросу о том, что людям, работающим, занимающимся историей искусств, нас завораживает простота и красота инженерной конструкции, в том числе и космической. И к этому мы сейчас вернемся. Третья история – это Крымский мост. Сложность строительства Крымского моста, хочется очень пошутить по этому поводу, что когда он строился, довольно много комментаторов, не очень положительно настроенных к России, перечисляли миллион причин, почему Крымский мост никогда не будет построен. И течение, причем зимнее течение, оно очень опасно, потому что Азовское море замерзает, и там дальше... Там тектонические разломы. Мягкие грунты, и все это на самом деле чистая правда. Все это есть, и ледоход есть, и течение есть. Нет, неправда только то, что он снят на Мосфильме. Все остальное правда. Да, это совершенно точно неправда. А вот то, что этот мост стоит, несмотря на все то, что вот все сложности, которые были связаны с его постройкой, это чистая правда. Все, что тогда перечисляли эти многочисленные комментаторы, которые проклинали нас за строительство этого моста, это было правдой. Но все эти сложности были преодолены, и это невероятная штука. Я ездила по нему несколько раз. Я видел его из Керчи, из Тамани, и это прям великое сооружение на уровне Колизея для меня. И газопроводы. Значит, вы все знаете, что история строительства газопровода вообще, в принципе, начинается. Про нефтепроводы мы уже все выяснили, это Шухов придумал. И ничего с тех пор не изменилось, надо сказать. Вот как Шухов придумал, так они и работают. Газопровод – более сложная история. Это начало газовой эры. Последний газопровод, который строится, это «Сила Сибири-2», который вроде бы возобновили. Это трубы, что само по себе является отдельной инженерной, очень сложной конструкцией. Сама по себе труба для подобного сооружения, извините, заговариваюсь уже. И это просто совершенно невероятная штука. И в этом смысле, в этом смысле последний мост, о котором мы будем говорить, который сейчас спроектирован и который точно будет построен, это Ленский мост. Мост через реку Лена в республике Саха-Якутия. Здесь очень красивая летняя картинка, которая не соответствует месту приблизительно никак. По поводу летних рендеров есть такой архитектор Михаил Михайлович Пасохин, сын Михаила Васильевича Пасохина. Он уже давно архитектурный генерал и по большей части сидит в каких-то архитектурных жюри бесконечных. Там, у него там на приз, какие-то призы он там раздает архитектурные. И он всем говорит одно и то же. Почему вы все время приносите нам летние рендеры? Почему никто не рисует сооружение зимой? Вот тут тот же вопрос. На самом деле, я думаю, что если этот мост будет построен, это просто великое достижение в очередной раз в возрожденной русской инженерной школе. Теперь мы немножко отмотаем назад и поговорим оставшиеся 6 минут о достижении гражданской архитектуры второй половины 20 века. Да, вот у нас это, можно сказать, одна из последних советских еще удивительных инженерных и архитектурных решений построек. Это пансионат «Дружба». Сделал его Игорь Александрович Василевский, сын маршала Василевского. Ему сейчас 90 лет в этом году весной исполнилось этой. И Надар Кончели, великий и гениальный, опять же, русский инженер-конструктор. Они работали вместе много в санаторно-курортном, сказать, строительстве. Один объект начали, не доделали по независимым от редакции причинам. Этот они делали с 1979 года, 6 лет, в месте, где вроде бы Крым курорт. Ну что такое? На самом деле там место, где строить нельзя. Это склон 45 градусов, это 99 метров до уреза воды, а 100 было ограничением очень жестким. Там идет 2 желтые линии. Желтая линия – это такая невидимая линия, которая на чертежах бывает некоторых. И даже не все архитекторы знают, что это такое. Это линия обрушения во время землетрясения. И вот они в этом месте ставят трехногий табурет и делают обычную план
да, идеи, проектный такой, да, замысел курортной гостиницы кверх ногами. В обычной гостинице как? Мы заходим на первый этаж, там фойе. Поднимаемся в ресторан, поднимаемся в номера, на крыше бассейн. Здесь все наоборот. Наверху столовая, потом фойе, потом висят номера, а потом под ними висит чаша бассейна. Совершенно удивительно, что пансионат «Дружба» вроде как собираются возрождать к жизни. Я бы пожелал, что называется. Я жил в нем с Игорем Александровичем, когда он мне про него рассказывал несколько лет назад, и сам еще приезжал туда несколько раз. В этом году он был закрыт. Надеюсь, временно. Там есть проблемы, связанные с эксплуатацией, в первую очередь, того самого текущего бассейна, который из стальной чаши сделан, потому что эксплуатировали последние, ну не 40 лет ему исполняется, да? Вот ровно сейчас 40 лет исполняется, 2 недели назад. Он, ну, только лет 5 хорошо с ним обращались. Ну, да, короче, до распада Советского Союза. Да. А дальше мы сейчас имеем дело там с были наследием. удивительные вещи, связанные не только с конструкцией, да? Ну, например, там была это первая масштабная советская постройка, которая обеспечивалась отоплением не электричеством, не газом, а тепловым насосом, связанный с перепадом температуры земли, воздуха и моря. То, что называется термальная система отопления. Так точно. На самом деле, я знаю, что его закрыли, и, насколько мне известно, его хотят привести в порядок, реновировать, но сохранить, потому что, конечно, утрата этого, это было бы посерьезнее, чем ферму Бетанкура, на мой взгляд, утратить. Это правда. Значит, еще говоря о гражданских постройках современности, надо вспомнить Лахта-центр, обязательно, конечно. Потому что это тоже весьма непростая. Там можно говорить, спорить все по поводу эстетических каких-то качеств. Мы в прошлый раз с Антоном Надточем обсуждали Лахта-центр с точки зрения деловой архитектуры, а с точки зрения инженерии. Но что мы должны, во-первых, вспомнить, что когда мы начали строить современные небоскребы, не сталинские, да, высотки, а вот сейчас, мы обнаружили, что мы привозим, импортируем все. Стекло, лифты, климатические системы, архитекторов, их концепции, инженерных подрядчиков привозим. Ароб, да, какой-нибудь. Да, ну и делаем к ним только перевод документации, грубо говоря, под наши нормы и русский язык. Вот тут получилось уже не так. Да, была красивая концепция, она не наша, она импортная, и был огромный коллектив, среди которых самая важная фигура Владимир Ильич Травош, который умеет работать как инженер-конструктор со всеми. Он начал с Останкинской башни. Он умеет делать железобетон, умеет делать деревянные конструкции, он умеет делать стальные, он делал для Олимпиады, еще 80-го года, для Олимпиады в Сочи конструкции. И вот здесь тоже. Ну вот. И это во многом показывает, что мы догнали вот этим объектом, не Москва-Сити, а этим объектом. Не, Москва-Сити не надо ничего. Вот. Мы догнали и теперь можем перегонять. То есть у нас есть уровень, который уже сравним учитывая, что сложности проектирования и строительства в этом месте, весьма, да, ну, в Петербурге. Главная проблема в том, что в Питере вообще ничего строить Это не надо, Манхэттен, потому что да. там не надо жить. Что на болотах жить-то, кошмар какой-то. Значит, привет Питеру. И последний дом. Да. Который, здесь за углом, по сути говоря, да. Ну да, напротив, я бы сказала. Это ЖК Бадаевский. Автором проекта является Херцог Домирон. Локализаторами Apex. И это невероятная инженерная конструкция, именно потому, что она строится над Бадаевским заводом. Не рядом, Бадаевский завод не сносит, а все строится над. Проект очень спорный, вызывал кучу, значит, вопросов у любителей старинной архитектуры в Москве. И, ну, в общем, наверное, не вызывает, но мы сейчас же не про это. Нет, мы не сейчас про это. про замысел, который на бумаге выглядел очень смело, что, в общем, мало кто верил, что это будет так построено. Я сейчас прошел специально вот сегодня. Да. И обнаружил, что да. Они это строят. Что не в достаточной степени уже дошли до того момента, что это видно, что ну действительно висит в воздухе, как вот на картинке Черняхова за нашими спинами. Да. Что я вам хочу... Ну, то есть, фактически, мы с вами видим, как рождается та архитектура, которую русские визионеры Черников и другие конструктивисты рисовали 100 лет назад в рамках развития идеи русского авангарда. Ну, дождались. Что я хочу сказать? Дождались мы вот чего. Мы дождались того, что русская инженерная школа, которая появилась довольно поздно, благодаря вот тем проектам, которые мы вам там пунктиром обозначили, видно, что идет процесс, ну, я не люблю слово возрождение, потому что все время говорят, вот будет утрата, что она сохранена. Это важно.
Потому что инженерия и вообще архитектура — это не только конструкции, это не только там, материалы, не только эстетический замысел. Или, как я тут не знал, архитектор Полянский однажды сказал, что главное в архитектуре — это создать художественный образ, что довольно странно слышать от Полянского, согласись. Да. Значит, что в России инженерная наука снова, надеюсь, займет то место, которое она должно занять. Потому что без инженера, без качественной инженерной работы будущее невозможно. Это же очевидно. Да, но вот тоже, подытоживая, можно сказать, что, во-первых, завещать, что когда мы думаем, говорим, рассказываем коллегам, например, обращения, да, на экскурсиях, в статьях, там, в телепередачах, блогах, где угодно, про архитектуру никогда не забывайте указывать, кто это придумал, как построить, а не только нарисовал. Это раз. Кто инженер был. Не забывайте эту строчку. И второй, может быть, важный момент, что не менее важно, как с архитекторами, так и с инженерами, что автор и инженер в том случае выступает тоже автором или соавтором, да, комплекса инженерного, не обязательно здания, да, он, это опыт русский нам показывает, да, может, как сказать, самоуполномочить себя сделать больше, сложнее и поэтому интересней. Есть ли вопросы? Реплики, мнения? Чудесно. На этом все. Приходите на выставку. На выставку приходите обязательно. Она будет работать еще до конца июля. Придите и посмотрите. Спасибо большое. Добрый день, меня зовут Всеволод Попов. Я студент архитектурного института Московского государственного строительного университета и слушатель лекции. Впервые с лекциями Елизаветы Лихачевой я познакомился, когда листал ленту Ютуба соответствующих рекомендаций. Вот. Меня заинтересовали ее лекции, я начал их активно смотреть. После того, как преподаватель, один из преподавателей моего института скинул мне ссылку на возможность зарегистрироваться на лекцию Елизаветы Лихачевой, чтобы прийти и послушать вживую. Я, конечно же, согласился, потому что мне интересна тематика архитектуры. Я учусь в архитектурном институте и хочу этим заниматься. Мне запомнилось сооружение, связанное с транспортом кораблей, с одной части реки на другую, потому что я, в принципе, пока еще не представляю, как можно было организовать столь сложное и столь технически утонченное сооружение, как можно было это реализовать и насколько большой был проделан людьми труд для того, чтобы воплотить в жизнь данное сооружение, которое по сей день работает и выполняет свои функции исправно. Я считаю, что архитектура заставляет человека задумываться не только вот над тем, как построить здание, потому что архитектура — это наука не исключительно о искусственном облике здания. Это наука вообще обо всем. То есть для того, чтобы построить здание, надо продумать его не только с точки зрения конструктива, с точки зрения реализации пространства, чтобы пространство было грамотно реализовано, чтобы не было потери пространства, чтобы оно было полезно занято. Нужно продумать затраты на здание, экономические и рентабельность, и целесообразность. Нужно продумать на то, как это здание будет вписываться в окружающую среду, для того, чтобы понять, оно будет разрушать облик стоящих рядом зданий или будет гармонизировать и созидать что-то новое. Здание должно являться архитектурной доминантой, если это какое-то крупное здание, либо дополнять образ. Очень много аспектов, которые надо учесть, и очень много наук, связанных с этими аспектами, поэтому архитектура — это получается не как наука, а сборник целых наук. Вот. Кроме того, нужно просчитать, как здание будет влиять на окружающую среду с точки зрения ветров, с точки зрения экологии и прочее.